через вот ту сторону, там же вы сдаете оружие. То есть оружие вы просто ставите в комнате, заходите сюда, здесь вы можете там поесть, попить, восстановить жизнь, грубо говоря, получить какой-то квест, какое-то определенное задание, и выходите снова на бой. В чем суть, короче? Блин, вас могут играются ранения. То есть в каждой команде из вас будет по медику. У сопротивления будет 2 медика, у вас 1 медик. В чем суть? Короче говоря, если вам попадает в руку либо в ногу, вы можете быть перевязаны. Если у вас есть разгрузы, вот как вот у себя, допустим, да, то есть у вас, получается, они не как броня, то есть разгруз, если попадает в разгруз у человека, да, именно такого плана, то тоже может быть ранение. Голова, в любом случае, моментальная смерть, за исключением людей в шлемах, короче, их единицы, то есть в шлем попали, опять же, можно отыграть ранение, то есть при том, что человека можно перевязать. Но, опять же, вас